Мы на Горном Алтае. Кстати, Маш, что ты вообще знаешь про эти места? Ну, это маленькая республика, природа здесь очень красивая. Еще я слышала про горловое пение. А как ты думаешь, алтайские подростки слушают горловое пение? Ну, а ты слушаешь русскую народную музыку? К чему это вообще? Да к тому, что музыка помогает нам лучше узнать и полюбить свою культуру. Это горноалтайская группа АСМ. Ребята пишут песни и читают рэп на алтайском языке. Они считают, что продвигать язык и культуру через современную музыку круто и эффективно. Ну, давайте признаемся, что никогда ребенок не выберет, если ему поставят рядом там реально вот что-то яркое, классное, интересное, и вот что-то старое, традиционное, но нужное, ребенок вот в его возрасте выберет яркое, интересное. Мечта музыкантов из группы АСМ, чтобы молодежь танцевала в клубах под алтайскую музыку. И сейчас они записывают свой новый трек. 5, 6, 7 и Каргандо. А сейчас мы почти как истинные алтайки попробуем спеть на алтайском языке. Харыгандо, арыгандо, чилагандо, харыгандо. Андрюха, сделай теперь из них звезд. Вряд ли песни группы АСМ попадут в плейлисты ребят из ансамбля «Шуну». Они учатся на отделении этнохудожественного творчества в колледже культуры и искусства Горно-Алтайска. Парни занимаются народной музыкой не менее 6 часов каждый день и очень ей преданы. Для меня лично нравятся алтайские песни. Алтайские песни, особенно в горловом исполнении. Молодежь под себя все делает. Там начинают на алтайском рэп, всякое такое. Если честно сказать, мне не нравится. Люблю спокойную музыку, чтобы она звучала красиво и чтобы ее, как сказать, не портили. В колледже ребята учатся играть на топшуре и других народных инструментах, изучают горловое пение. Но среди их сверстников фанатов традиционной музыки не так много. Горловое пение, как сказать, для меня это, честно, уже как-то старомодное, скучное. Я думаю, горловое пение можно сочетать с рэпом, потому что, мне кажется, это будет гармонично. Большая проблема с языком. И дети, кто даже не говорит сейчас на родном языке, они все равно подпевают. И родители говорят, присылают тебе, говорят, спасибо, у меня хоть ребенок благодаря вам хотя бы пару слов выучил. С пары алтайских слов у ребенка может появиться интерес к родному языку и культуре. Музыканты из АСМ в это верят. Сами они язык знают отлично и с детства глубоко погружены в традиции и обычаи своего народа. Участник группы АСМ Добрыня Сатин – настоящий кайчи, алтайский сказитель. Чтобы сделать национальные сказания ближе и понятнее молодежи, он с товарищами по группе миксует горловое пение с разными современными стилями и жанрами. По этому же пути идет легендарный алтайский музыкант Болот Байрышев. Если мне песня, она выстроена горловыми элементами, фальцетах, на низах, в современном в ритме, с аранжировкой я использую это в горловом пении. Чтобы прочувствовать самобытную культуру Алтая, вот мы сейчас попробуем сыграть на национальных инструментах. Болот, расскажи, на каком инструменте мы сейчас будем играть? Инструмент называется «үнгур» от слова «звучный». Только вот эти три сильнее по одному. Болот Байрышев поет и древние сказания, и современные алтайские песни. Еще он пишет электронную музыку с элементами горлового пения. Приветствует рок, джаз и рэп на алтайском языке, лишь бы молодые слушали и проникались родной культурой. Я точно знаю, пока гора Алтая дышит, пока нас охраняет, пока течет река Катунь, пока горит огонь в Аиле, столько лет
время не будет жить, это сказание, и будем играть и петь.